Друзья, слава Иисусу Христу, Господь благий, Господь царюя и от дуже, дуже радию, что Бог дозволяет нам быть разом с вами. Дякую, что вы смотрите, дякую, что вы разом с нами молитесь. Я дякую, вот, как вы видите, здесь неимоверная семья, благословенная семья, семья пастора Александра. Рядом жена Ира, и здесь принцессы такие, красивые наши девочки, и наши принцы, мальчики, видите, все так оделись по праздничному, святковый настрей, и все моего ребенка ожидают уже, это благословение, шестеро, и все, это благословение, семья, вы не можете представить, я зашел в их двор, я зашел в их дом, вы не знаете, что происходит в моем сердце. Столько благодарности Богу, столько радости перед Богом. Потому что я заходил сюда, вот то, что увидеть эту красоту, не было. Все было разрушено, здесь был прилет. Я думаю, пастор более детально расскажет. И мы сильно молились, потому что как у пастора Александра, как у пастора Илии, там у других были разрушенные дома здесь была оккупация, но сегодня, сегодня Украина здесь, и мы вот на протяжении уже практически два месяца, мы говорим о подяке Богу, мы дякуем Богу, я, я, дякую, что я нахожусь в этом красивом доме, я повторяюсь, Здесь, вот, раз уж, подожди, здесь русские были находились в доме или нет? Заходили? Ну, вы более детально расскажете. Но здесь Божье присутствие, вот э, с этими э, детками замечательными. Поэтому, родные мои, я хочу сейчас, вот, вот прямо сейчас, чтобы мы подяковали Богу, чтобы Бог сохранил жизнь этих деток, этой семьи. И моя молитва, чтобы дети выросли, женились, выходили замуж и жили в Украине, в благословенной Украине. Хочется, чтобы мир был в Украине, чтобы дети никогда не знали о войне. Чтобы мы забыли слово война Чтобы мы могли радоваться про Господа. Поэтому Еще раз, я третий раз говорю Я радию, я тоже радию Что мы находимся в доме пастора Вместе с детьми Мы здесь Я хочу вместе, чтобы мы поблагодарили Господа Чтобы Бог благ И вовек милости Его Отец, мы прославляем и величаем Тебя. Я настолько благодарен Тебе. Я вновь и вновь готов кричать и громко говорить Тебе, что Ты достоин славы и хвалы, бо Ты не залишил нас, Ты не залишил Украину. Ты с нами, Господь. Я дякую, что Ты, Господь, сохранил семью, Господь. Я дякую, что Ты помочь, его. они смогли реставрировать дом, и они уже живут в своем доме. Это благословение. Это милость Твоя, Господь. Мы молимся вместе с Пастором Александром, с Ирой, с детьми. Молимся с каждым, кто сейчас с нами в эфире позже будет смотреть. Сохрани, Господь, дома наших братьев и сестер в Украине. Сохрани дома всех жителей Украины, чтобы дети не вынуждены были уехать с их домов, уехать с Украины, чтобы они жили в других городах или в других странах. Господи, делай чудо чтобы закончилась эта война, чтобы наступил мир в Украине. Сделай чудо, мы молимся об этом, Господи. мы чекаем на чудо, мы чекаем на перемогу, когда мы разом будем святкувать перемогу. Почуй нашу молитву. Благослови. Во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Я слышал, как вы замечательно спеваете. Вы готовы спеть песню? Будь ласка. Я помню, вы там пели, там пели, и все ну, вау, как они гарно спевают. Так что, вы ласка, я хочу, чтобы вы как гарно спевают эти замечательные дети. Я думаю, папа с мамой это да помогут. Во время спива они будут подпевать. Молимся за Украину. Но Oh uh -huh. Слава Тебе! Вау! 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 Вы неимоверны! Дякую! Дякую Богу за Вас! Скажите, будь ласка, Вы, вы рады, что Вы в Вашем доме живете? Да. Вам подобится Ваш дом, да? да? Вы одно время жили в другом месте. Сильно хотели жить в своем доме? Да. Я побачил, у Вас такая э, гарная комната, так красиво, все, сколько игрушек, все. Слава Богу, слава Богу. Какой у вас пожелание? Что вы хотели пожелать, кто с нами в эфире? Что? Есть у вас какое-то пожелание? Для всех, кто смотрит нас. Что вы хотели пожелать? А? Чтобы был мир в Украине. Да? Вы согласны? Чтобы был мир в Украине. Чтобы в наших селах было много деток. Да? Чтобы в церкви было много деток. Да? Что? чтобы три бога не было чтобы не было шахедов да в украине не и было самолёта. и самолета и самолета! И чтобы не было и вертолетов и чтобы не было вы чуете на нас чтобы самолеты вертолетов только самолеты которые мы сможем полететь там к вашим родственникам в Канаду туда и обратно да не только туда но и обратно да чтобы можно на самолетах лететь в канаду и обратно да или в Америку и обратно, да? Так? Вот такие самолеты, что были. О, Господи, Боже, Боже Друзья, молитесь, пожалуйста, чтобы над нашими городами не летали самолеты, которые приносят смерть. на нашими городами не летали вертолеты, которые приносят смерть. Над нашими городами, чтобы летали самолеты, вертолеты которые вдохновляют и приносят жизнь, перевозки людей, там, или, возможно, материалы, связанные с бизнесом. Об этом молитесь. Хорошо, дети. Что еще вы можете пожелать? Что вы еще? Что а? вина закончилась? Вина закончилась. Ище, ище. Все? Ира родная, вот в одно время вы вынуждены были уехать из, из вашего села, жили вдали от, от родного дома. Вот какие у тебя ощущения были, вот, когда ты была вдали от дома, и какие ощущения от того, что ты живешь сейчас? Тут по сравнении с тем, что ты живешь и выехал, то совсем другое. Там на чужине, а тут себя считаешь как дома. Хоч родители родичі кажуть, ти там і жила, и выросла у мами. Але я кажу, я вже там гость. А тут все мое, мій все, як кажуть, і город, все, все твоє. Тут і церква, и церковь, все, і труд малесенький, спів все. А там уже чужина. Я думала, что... все одно додому хотілося дуже. Да. Мені дзвонили, казали, що дуже додому, коли наше село не... уже, дуже. Ну, Дав Бог. И мы тут на том месте помоем а все остальное. А, сколько вы, вы Еля, вот, вас не было здесь? Да, же... сколько, сколько, ну, сколько по времени? Полгода, год? По сколько? По Европу, да. Ну, да. Ну, да. Здесь приблизно. То есть, не э, столько, а, здесь так. Вот раз, вот, после оккупации вы вернулись сюда? В да. Жоркий, да, в жовтый, да. В жовтый, да. Хотя трошки страх просто присутствует. Мы да. сейчас не присутствуем. Нет, спасибо Богу, нет. Хотя да. и другой не такие невтешные. И все, я говорю, ну, Бог бачит, ну, думаю, Бог не будет. Ну, Ира, может это как-то кто-то скажет, зачем задаешь такие вопросы. Вот ты зараз беременна, вы ждете дитину, да? вот вам не страшно, что... Нет. Потому нет, что нет. я что задаю вопрос? Многие говорят, что мы будем рожать после того, как война закончится, mm -hmm. мы будем жениться, выходить замуж, когда война. То есть вот у вас ну, шестеро деток, и вы решили, что родить седьмого, то есть не, не, не переживаешь? Нет, нема страха, совсем нема, я как-то это все вижу. Мы живем, я говорю, сегодня вдав Бог життя, проснулись, мы наслаждаемся этим днем. А -а -а -а. Не жалею, не, ну, что мы не выехали ни где, не жалею. Ну, и в планах нема. И если Бог дает дитятку, то... я знаю, Бог всегда, будет. все Да, поэтому построить и благословить. Друзья, вот вы смотрите эту программу, я вас дуже прошу, вот, э, э, когда вы будете вспоминать об Украине, молитесь за эту семью, молитесь за много семей, которые здесь остались. И они служат здесь, они служат э, народу Украины. Вот их не присутствие здесь, это благословение для соседей, для этого села. Кто-то будет смотреть и скажет, а что они там живут? То есть они уехали, их не было здесь, ну, считайте, полгода и вернулись сюда. Поэтому обязательно молитесь. Бейте молитесь за всех, кто сейчас в Украине. У меня еще один важный вопрос. Очень многие задают мне лично этот вопрос, потому что многие осуждают переселенцев, что там вот приезжает, да, там что-то там не, не, хотят работать и многое другое. Вот ты пережил, практически полгода тебя вот не было. Вот какие у тебя ощущения? Ты сможешь, какие ощущения, когда ты вынужден был оставить дом, и уехать. Вот. что ты переживала? Если возможно, если возможно. Э, ну, як как можно сказать, у меня там батьки живут, у меня да. совсем другие ощущения, я и бы батьки была. Нет, я, я не то, что ты жила на, на чужбине, так сказать, mm -hmm. или, или, там у родителей. Что ты оставила, это все ваше, так вы же здесь жили. Нет, да. не привязано, не привязано. Не привязана. Это такое, что можно его нажить, оно, как говорят, Бог даст, и где все верные, не думают, тебе Бог не покинет. Це все воно наживає З З однієї, звісно, було жалко. Дом Дом було, як плакала. Так, було на да, жалко. Але по милості Господні ми до цього, як бачимо, ми в своїй хаті дякуємо. Богу. Слава Богу. І Слава. на даний момент кажуть, що, мовби, може, і жалко, і ремонт, і все. Що дасть Бог ти буде. Слава в його руках наше життя. Славе. Ми радуємося, що наші дітки дуже здорові, всі при. здоровым разумом и знанием. Это самое главное. Друзья, у нас здесь похолодало, э, трошечки ночи холодные. У нас дома холодно, холодно, ничего не топим. Я зашел в этот дом, так тепло, так ожирение. А мы вчера отапливали, топили здесь печку, и так тепло, так уютно. И я, повторяюсь, так рад, рад, что э, эта семья живет здесь, я рад за милость Божию. Если возможно, пастор Александр, Расскажи тоже, а что произошло вот, э, с вашим домом, потому что когда приехал, это все было здесь все разрушено тому же, что было. Ты можешь рассказать, что произошло в вашем доме? Ну, получается, в 22 году, и... под час оккупации, был пролет, тут не один пролет, тут уже было много, багато... ну, именно в доме был один пролет, а рядом с домом, а -а -а. по земельным делянкам, еще были пролеты. То есть, да, ну, дом был пошкодленный. Мені дзвонили сказали, що дом пошкоджений. Да. Було ну, трошечки як як було, так. Да. Ну, я надіявся на Господа і, і була надія, що все, все аби да, було, щоб звільнили село наше і все відбудуємо. Багато дзвонили утішали, і, і рідних, і знайомих І узнали, що наш дом пошкоджений. Тобто е, в 22 другому році десь стару місяці під час бойових дій цей дом. Ну, на жаль, был пошкоджен. Дети, как и побачили товарищи, тоже плакали. Ну, как так. Думали, что безнадежно уже, уже <laughs> не повернемся. Вот так думали, да? Думали, да. очень плакали, скучали, чего мы тут, а чего Но вы уехали с детворой, а Александр связан с работой, он больше <laughs> был здесь. И, а... Но, друзья, вот среди вот этого ужаса войны, что я хотел вот подчеркнуть, вновь и вновь вновь, вновь, вновь вновь мы видим славу Божию, мы видим красоту Иисуса Христа через церковь. Здесь много братьев приезжали, закинуты, многие работали здесь, порядок, помогали вот этой семье. Даже те, которые до войны, они не знали. Есть братья, которые до войны, я их не знал. Но они приезжали сюда, за войну. С чем мы можем помочь? они помогали. К большому сожалению, имена даже всех людей, я не помню, которые помогали здесь, знаю, Александр, я знаю, такой, Александр Сковеля с командой, других я забыл, но они очень много работают, я даже не знаю, сейчас где они находятся, на территории Украины, нет, но они очень много, дуже богато помогли здесь, на чины не только ваш дом, или Борисовна, там пастора с Гусаровки, они там навели порядок, красоту навели, вот так, так как здесь красиво, у пастора Ильи Андреевича была, вывела бой, молитвенный дом, они крышу там делали, потому что тепло. Так что во время вот этого ужаса, и связанного в вашем доме, я видел, видел, что мы не одни, что Бог не, не нас. да, и, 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 его любовь проявляется через людей. Знаете, Поэтому... самое главное, что когда много приезжало, да, действительно приезжало много знакомых, и не знакомые, я тоже знакомые, самое главное, что они жили безпечно, то есть они деньги не брали. Я им даже за дорогу, они говорят, нет, мы ничего, просто, ну, кормили, задали им на шлях, и они Робили, тобто, можливо, хто скаже, що Та, там да за гроші, хто десь там відмивання денег, чи що ні, це все, ну все, все безкоштовно ділили, приїжджали матеріалчики тільки з, ну, з моєї сторони їхня робота. Тобто то, хотів би дуже подякувати Богу за. Ви знаєте, про Ісуса Христа в нас рівняє. Ну, багато що ми християни віруючі, які не знаємо, ну, можливо, багатьох не знаємо, але під час служіння там десь дзвонив, зателефонував і так знайомився, і так ну, обмінюємося контактами. І... Четыре мои звезды дальнейшем. Слава Иисусу. Ну, э. я думаю, что на этой ноте мы можем закончить, да, помолиться. Если есть слова подяки, возможно, кого-то помнишь, что может сказать по именам, потому что я, помимо того, что братья из я знаю, что наш администратор, наше объединение Андрей, там тоже привлекал благотворительный фонд. Мы, старались со всех сторон привлекать людей для того, чтобы помогали вашей семье. И это, на самом деле чудо. Ну, хотелось конечно, хотелось бы хотя и братам Древенщины, брата тоже Древенщины проезжал, и З різних церков і з Коваля також ми зараз підтримуємо зв'язок з ними. Я також хотів би подякувати Ілі Петровичу, тому я що це через нього благодійний фонд, я не знаю, там... побратим з Америки. Я, ну, да. я не внікав туди, але хотів би подякувати, що саме через вас е... ну, нам велику допомогу зроблено було це саме через вас. Потом мы дякуем... И дети твои... у вас очень часто спокойны... То есть эти двери. Да, да. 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 Все, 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 да. И вот да. это все красивые двери да. благотворительного фонда тех людей, которые они, они не знают эту семью, но они вот отозвались, мы попросили. И они не какие-то самые дешевые двери, а выбрали да. красивые, хорошие да. двери. Да. Эм, вот вы можете видеть, поставить, может быть, фотографируемые еще. Папа Богу. Знаете, да. да. дети очень часто вспоминают Василия Петровича. Как он уже дядя Илья поедет. Вот я дома у вас. Поэтому это благословение. Молимся за вашу семью, благословляем. Друзья, я хочу, чтобы мы сейчас помолились. Я хочу, чтобы пастор Александр слышал эту молитву. И еще раз я хотел подчеркнуть. Молясь за эту семью, молитесь за все семьи, которые сейчас в Украине, э, при фронтовой зоне. Молитесь за те семьи, которые вынуждены были ехать с Украины, и находятся в разных странах, и они страдают. Молитесь, чтобы Бог имел чудо, чтобы закончилась эта война. Слава Небесний Отець. Ми дякуємо за життя, що нам сьогодні даєш цей час, Ісус. Це незвичайний час, коли в нашій країні йде війна, Ісус. Ми просимо, благаємо тебе, щоб ця війна закінчилася, Ісус, ава, очі. Благослови, щоб був мир в нашій країні. Ісус. Ми просимо тебе, щоб діти бігали і раділи, усміхалися, Ісус Ава, Очі. Ми дякуємо за те, що ми маємо також Богу бути на цій в цьому краї і на цій землі. Ісус. На цій, на, цій, на цій землі, де була окупація, ісус ава Отче, потримулись. Ми сьогодні знаходимося. Ми дякуємо сьогодні. Ми дякували Ісус. Сьогодні у нас день подяки. І ми ми завжди, завжди дякували Аллах. тебе і Тобі, Ісус. І хочеться ще раз подякувати та, за життя, за все, що ти нам дав Ісус. Аллах. Тому що це все від тебе. все, і ми нехай буде воля Твоя. тобі вся слава. Амінь. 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 Друзі, скажу слава до малитку. Благодаря. Господа нашего, Иисуса Христа, и любовь Бога Отца, та единая Святого Духа, хай будет с нами. Аминь.